Рождение Бога во плоти – это величайшая тайна. Об этой тайне пишет апостол Павел в первом послании Тимофея, в 3 главе 16 стиху. И беспрекословно, то есть это то, чему беспрекословно великое благочестие тайна. Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелом, Проповедан в народах, Принят верою в мире, Вознесся слава. Беспрекословно Великое благочестие. Да. Бог явился по плоти. Очень важный и значимый момент. А для нас, христиан, Казалось бы, уже нет ничего необычного. Руководитель хора отмечал, что нужно было бы петь как-то по особенному, как-то бы способствовать тому, чтобы осознать, понять, прочувствовать то, что произошло тогда. Что значило Богу стать человеком? Кто-то из ученых говорит, нельзя провести параллель, даже если бы человек стал муравьем и поместился в муравей. Степень его унижения нельзя сравнить с степенью унижения самого Бога. Вы можете представить себя в роли муравья. Смешного и несерьезного. Но все же попробуйте представить себя в роли муравья. Лесного или какого-то другого, бытового. Как бы вы себя почувствовали? вы зависимы от многих стихий, вы ограничены, вы ущербны, да и вообще, как такое быть может? Фактически воплощение Христа даже нельзя сравнить с этим. Это нечто более значимое, это нечто особенное. Фактически без рождения Христа не было бы его смерти, не было бы надежды, не было бы воскресения. Это изначальная, важная веха, необходимая для спасения нашего Слова. Выбрасывая все то, что я, может быть, планировал говорить, экономя ваше время и нервы, я хочу привести к истории, наверное, в самом завершении, истории, которая в свое время тронула меня, может быть, вы слышали ее также, история об одной учительнице, история о школе. Это происходило в школе. Молодая учительница только поступила на работу. Ей дали первый класс. Она стала классным руководителем. И вот для нее было первое испытание провести рождественскую программу, выступление, подобного тому, что было здесь, Ей надо было составить сценарий, программу, чтобы дети достойно выступили. И она очень переживала, потому что на этом концерте будут присутствовать директор школы, зауч, все преподаватели, все мамы, папы, бабушки, дедушки и весь коллектив детских. Учительница очень переживала, потому что для нее это было впервые. И вот она, украшая сцену, думала, кто же будет исполнять ту или иную роль в этом спектакле. Кто будет главной ролью, кто будет отвечать за что-то другое. Потому что в школе есть дети, я хочу вот это следить по тексту, чтобы ничего не впустить. Есть дети, которые всегда хватаются за главную роль, есть те, которые отказываются от всякой роли. И вот искали, кто будет играть Иосифа, Марию. Надо было все это распределить. Родители переживали, учительница переживала. Потому что надо было выступить красиво, с интонацией, с хорошей дикцией. Много слов нужно было выучить наизусть. Подобрали Марию, подобрали Иосифа, остальные роли. Самых активных, самых красивых. И вот остался один мальчик, Андрюша. Мальчик Андрюша, у него не было красивой речи, он был очень скромный, даже чересчур скромный, но он был добрый, наивный мальчик. Ему не знали, какую роль да. Не надо. Более того, ты даже можешь изменить последовательность слов. Ничего страшного. Главное, одна фраза. В моей гостинице для вас место. Все успокоились, нашли роль для Андрюши, все стало легче, хотя, конечно же, учительница волнуется. Мама Андрюши сидит в последнем ряду, потому что тоже очень скромный, переживает. И вот они подходят, Иосиф и Мария едут на ослики, начинают стучать в дверь, открывает Андрюша. Иосиф, красивый, статный мальчик торжественно произносит слова. Вот мы из далекого пути, моя жена должна вот-вот родить, мы очень устали, примите нас. Возникла пауза. Андрюша задумчиво спросил, устали? Учительница стала волноваться и подсказывать слова, которые он должен был говорить. Мама губы кусает, начала что-то показывать из заднего ряда, мол, у тебя мест нет, места нет. Но пауза продлилась. Андрюша смотрит на Иосифа, Марию в положении, смотрит на учительницу, смотрит на директора, смотрит на зауча, смотрит на маму. Уже даже сам Иосиф стал подсказывать. У тебя нет места. У тебя нет места. Ты слышишь? У тебя нет места. Андрюша задумчиво спросил, вы устали? Правда устали? Тогда входите. Учительница взялась за голову, все пропало. Первое выступление, директор, зауч, весь коллектив. И такой провал. Мама пытается спасать ситуацию и истерически как-то машет, кто-то пытается объяснить Андрюше, чтобы он все-таки выгнал Иосифа. У тебя нет места в гостинице. Но Андрюша говорит, у меня нет места, но я отдам свое место для вас. Все поняли, что выступление испорчено. Иосиф и Мария оказались изрядно удивлены. Они не знали, что делать дальше, при том, что они были очень красивы, грамотны, способны хорошо говорить. А Андрюша все повторял, "Чего вы стоите, заходите, я дам вам свое место. Я знаю, что у вас должен родиться младенец, и это Христос. Вот так все закончилось. Все расстроились. И никто даже не заметил, что произошло чудо. По сути, мальчик Андрюша изменил сценарий всего Рождества. Тот сценарий, который человечество уже 2016 раз повторяет, у нас места нет. В моей гостинице, в моем сердце нет места. Андрюша после спектакля плача повторял. Я так не буду говорить. Мне не нравится этот сценарий, который говорят взрослые. В моей гостинице, в моем сердце есть место для рожденного Иисуса. Я готов отдать свое место. Это был особенный сценарий выступления Рождества. И как ни странно, даже директор похвалил учительницу за креативный, интересный подход. Может, он и не понял, что на самом деле произошло с начальными Очень хочется верить, что все сидящие в зале ⁇ это люди, которые, подобно Андрюше, имеют открытость, искренность и уже давно пустили Христа в свое сердце. Но справедливости ради нужно сказать, что мы в нашей практической христианской жизни иногда ведем себя так, как будто бы в сердце нашем христане. Но я не хочу сказать о ком-то из вас лично, ни в коей мере. Могу сказать о себе, могу сказать об отдельных людях, с которыми имел отношение в этом году. Казалось бы, христиане, казалось бы, все правильно, казалось бы, мы все знаем. Мы участвуем в вечере Господней, но не всегда наше сердце было исполнено Христа. Интересно, что волхвы, волхвы, когда пришли к Иисусу, они узнали многое. И Евангелист отмечает, они ушли иной дорогой, не той, которой пришли. Человек, в сердце которого рождается Христос, он обязательно изменит свой путь, как наша прекрасная, славная бабушка в нашем. Рождество это не церковное постановление, а состояние души. Если вы в течение этого года и жизни христианской еще прогоняли свои поступками Христа, я думаю, нам нужно в этом покаяться. Рождество это не церковное постановление. Рождество это состояние души. Интересно, чтобы попасть в этот хлеб где родился Христос, нужно очень сильно склониться. С гордо поднятой головой войти в хлеб практически невозможно. Для того, чтобы увидеть рожденного Христа и принять его, нужно склониться. Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные. Я успокою вас. А Исаия вторит. Ищите Господа, когда можно его найти призывайте его, тогда он будет. Аминь. Аминь. Давайте помочь. Отец Небесный, мы обращаемся к Тебе в этот час, славный субботний зимний день. Мы благодарим Тебя за то, что Ты собрал нас в этом месте. Мы благодарим Тебя за то, что Ты подарил нам праздник благослужения, когда мы смотрели это выступление, когда мы видели, как наши дети и взрослые участвуют в этом выступлении. Ты вновь, Господи, напомнил нам эти важные, значимые события Твоего рождения. Мы искушаемые потерять всю глубину этого события. Мы не можем нашим человеческим разумом понять, как дело могла родить ребенка. Как этот ребенок мог в себя включать и стопроцентную человеческую природу и стопроцентный божественный природ. Нам, Господи, невозможно это понять, но мы не пытаемся понять все на самом деле, но мы хотели бы, чтобы Ты, наш Господь и Спаситель, родился в нашем сердце. Господи, мы хотели бы, чтобы Ты каждый день там пребывал, чтобы мы не изгоняли Тебя своими словами, мыслями, поступками, действиями. Прости, Боже, если поступали неверно, а поступали действительно неверно время от времени. Прости, Господи, если не славили э, своей жизнью Тебя и Твое доброе славное имя. Прости и помилуй, очисти, Боже. Мы просим, чтобы в эти рождественские дни э, люди, которые окружают нас, которые называются верующими, но на самом деле верят как-то по-особенному, чтобы они открыли свое сердце, чтобы они поверили и приняли Господи тебя. Нам так понравилась история о бабушке, которая... Приняла тебя, открыла сердце. Как много таких бабушек, дедушек, молодых людей, людей среднего возраста окружает нас. Мы просим, Господи, и о жителях села Худяки. Мы просим Господа и о наших соседей, о наших мужьях, женах, детях, внуках, братьях, сестрах по плоти. Господи, мы просим о наших коллегах, о наших сотрудниках, о тех с кем мы общаемся в миссионерском плане. Господи, помни, чтобы наши молитвы достигли результата. И в этом году в сердцах этих людей был ты рожден. Благослови. Поддержи Боже и найди еще многих и многих, используя нас или без нас, для того, чтобы эти люди посвятили свое сердце и разум тебе. Прославься, будь возвеличен. Мы молимся тебе, величаем и славим. Бога Отца, Сына, Святого Духа. Аминь. 嗯。<Amen. S 2>